Такие ситуации, к сожалению, действительно тоже встречаются. Неправильно замеренные и смонтированные окна, из-за этого обе створки не открываются. В таких ситуациях применяются специальные элементы, которые называются расширители или доборные профиля. Они бывают разных толщин, и, конечно, они немного скрадывают световой проем, но позволяют выйти из таких сложных ситуаций. Крепятся несложно, и вам не придется сталкиваться с подобным абсурдом.